Добро, щастя, а взаємоповага, взаєморозуміння, взаємовиручка, сім'я, міцність, любов, братерство всі ці слова сьогодні не прозвучать в етері. Групи одна, Тому що сьогодні буде Раша Тудей. Тільки а, тільки приємні. Новини. новини братів, наших менших. трам пам парам Я тебя люблю. Чего ты кричишь? Ху. Новый бюстик приехал. Э, чекай, давай такое. Мяу. Ты меня разочаровываешь. Я разочарованный и сдвованный. А, ну что ж, что ж, ну она с рубрикой, а ты какой-то дет. Нихуя себе. А россиян хотят оштрафовать за маты. В минусах будут, Депутаты Госдумы предложили признать мат отдельным административным правонарушением и штрафовать за него на сумму до 20 тысяч рублев. Вынь да положь. Нет, вынь да положь, это уже инше административное правопорушение. Сейчас десятка. Особое внимание концертам. Если, э, славц... <свят> если артист на сцене решит вставить крепкое словцо, если артист на сцене решит вставить крепкое, то это <свят> уже совсем э, <свят> другой жанр. <свят> словцо. Не, словцо. Организаторам может грозить штраф уже в размере кратно превышающий стандартный. А, группа «Ленинград» заявила о прекращении своей гастрольной деятельности. Как запитали у законотворцев. Запитали? Как запитали аккумулятор? Как вы это сделали? Запитали или заточили. У депутата Госдумы, а зачем вы это делаете, он ответил, а ибо не хуй. И а я теперь буду... И какая там самая матерная песня «Ленинграда»? Люба, А я день рождения не буду справлять. Все заебало А я день рождения не буду справлять! Все надоело! Мама, привет! Все надоело! Все надоело. Как жить? Максим, как жить дальше? А вот как. Противозачаточные таблетки предложили продавать только по рецепту. А який доктор має це випису? Доктор, э, не, не, я не, хочу не, поебаться. Нет, не, не, доктор, это окулист. Он на людей и говорит, вам не можно размножаться. <laughs> ну просто, ну, ну, рецепт выдает какой-то фахівець. Ну то это противозачатолог. Уже его вроде назвать гадон. Ну. <сíquen> Иванович. <сíquen> нет, ну просто, ну, да, да. Доктор, дайте рецепт, я хочу. Цейвово. Пурум, пурум, пум. Так. И правильно, хай не А нет, с такой инициативой выступила депутат, ну кто б сомневался, депутат Госдумы Татьяна Соломатина. А ну, пока я читаю по гуглу Татьяна Соломатина фото. По его словам, бесконтрольный прием гормональных препаратов может вызвать серьезные проблемы. От сбоев в организме до инфарктов и раннего климакса. Это здоровье будущих мам. И его нужно беречь, пояснила Татьяна Соломатина уже повільно набирає Максим Татьяна, Солома, сцена, Татьяна Соломатина не знаю депутат <зум> Добавьте Госдума Телефон телефон в Запад, в історії что будет <зум> депутат Татьяна Вот соломатіна Татьяна <кхем> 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 а, не, не я думал она как противозачаточная не ничего так Да и такие так, далее. Так что ебаться, тики порыться. <laughs> так получается. <laughs> <laughs> так получается. Краснояр... Так. Как? В Красноярском крае... Что В... там? Властная... властная. Властная. Ты у себя особиста, че? Не, власт... властная. А, типа... властная. <пш> а, бедная самочка. Бедная самка. <пш> бедная самка. <laughs> В Красноярском крае властная жена гоняла по всему подъезду запуганного мужа, который Если принял... бы Максим был автором этой новости, я бы мог подумать, что он мав на увазе ну, типа, собственная жена. Но с его российским, «власная жена. жена? А нет, тут имеется в виду именно... Власне. А в франціям края власна я жона гоняла по всьому під'їзду запуганого мужа, який принес меншу зарплату. Мужчина в больниці з ранами від ножа. Ні, з ранами це два окремих слова. Кадривий. Нам нам треба поговорити, жінка. У мене маленька зарплата. А в мене великий ніж! Кадры конфликта попали на видео. Перепуганный супруг бегал по этажам в трусах и умолял его пощадить. А я знаю такие сайты. Но разъяренная Олеся... Олеся, оденься, Олеся, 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 Олеся. Как птицы кричат, как птицы кричат. Так. Далее по семейным ценностям пройдемся. О, а, и, а то каблуками! Да, Нет, тоже капец. Я, ну, я почитаю, а мы с вами прямолично, чтобы ее не вырезать. Мама заказала убийство своей 12-летней дочери в Челябинской области, потому что девочка плохо себя вела. Угу. А, а Даниш? не <laughs> ни капли нужа? Не, ну просто... Де, де вирізали оцей момент щоденника там, За 100 000 червоною пастою вчителя поговорити з донькою? Сказати до психолога, наняти кіллера. По даним історія пройшла в поселку Ізмайловського Кізільського району, 46 літня місцева жительниця радикально ліквідувала свій материнський інстинкт. Радикально. И дочь. Uh, and Oscar за формулирование goes to... Козельский район. Автору цієї Она пригласила в гости 36-летнего знакомого и заявила ему, что устала от плохого поведения своей дочери. Ёб***ь, журевки, и будем малу и попросила за 100 тысяч рублей, это что, тридцатка гривнями, 800 баксов, утопить девочку в местной реке большая караганка. Ну, кому интересно, в какие самые речцы мали втопить девочку. А я сейчас тебя поймаю и скажу, что ты Иван Христитель так а, могла батюшку попросить это а можешь поддержать и дольше отрицательное хрещение. ну короче история закончилась тя история закончилась добрая как про красную шапочку охотник пожалел девочку мужчина спрятал четверокл четвероклассницу у себя дома и все рассказал полиции так, а тем временем... Тем временем. Э, в Ростове-на-Дону парень жестоко... В Ростове-на-Дону все хорошо. Парень жестоко... Что вы избил... наговариваете? Бездомного, а он такой... А нет. я не бездомный. Избил бездомного, считая, что они портят город. Ну, нападение произошло в заброшке недалеко от центра города. Юноша избил лежащего человека ногами э, и руками по голове и телу. Ну, то есть избил всем по всему. Потому что по этой бомж он намного лучше выглядит в центре места. Да, видимо, вот парень решил, что избитый бомж, он украшает Это Ростов на Дону. Такой красивый, разноцветный. И <laughs> моя гематомочка. Переливается лиловым. Так, э, зараз будет новина про Зайцев. Про зайцев? Да. В темно-синем лесу? Если кому интересно, что сталося в маршруте номер 117 в Астрахани, доводжу до вашего сведения. В Астрахани пассажир пытался задушить кондуктора и сбежал, узнав о полиции. и узнав о полиции в принципе? При принципе, да. Существует, то есть, существует полиция? Ой, блядь. Мы сказали, мы тогда выключим полицию. Какую полицию? Что я, блядь, полицейская академия? Тоже фильм дебил. Чувак, смотри. Есть такая полиция и убежал. Назло кондуктору за душу ее и пойду пешком. А в соцсетях тем временем бурлит скандал. Поп, рок, рок-н-ролл. Поп, РПЦ, АЦ. Поп РПЦ. А РПЦ, что? Русско-пропаганданцевого. цейвово. Назвал русских мужчин овощебазой с триколором. Еще раз. Поп РПЦ назвал русских мужчин овощебазой так. с триколором. И похвалил мусульман. Блядь, ну, ты эти слова <с страшного> никогда в <раньше> не, мала, не мала <с six> А тем не менее, Павел Островский, а именно так, видимо, зовут, зовут... По -по -по -попа. Короля, -поп короля поп поп-короля, заявил, что русские мужчины уступают мусульманам, так как они выбирают блуд, барбершопы и качалки. В то время приверженцы ислама ведут себя достойно. Кроме того, священник назвал русских христиан овощебазой с триколором. Это не один из случаев, когда мы полностью согласны с отцом Павлом. Uh, так, что это такое? А, билеты. А, я думаю, что ты сам рекламу устроил. Нет, не, тут просто зараз уявить, визуализируйте uh, визуализуйте то, что читать Максим. Билеты с надписью «Бедолага» вручили детям из малоимущих семей в Чите, блядь. Что у них там есть в администрации в виде блядь? управления с и Мулинов, блять. Такой сюрприз оформила администрация приезжего питерского цирка. Ну, знаете, огнеманежа. И как бы, ну, реально, квиток, там, месяц, час, все. А там, где э, уважаемый или уважаемая <реш> и пробил вписано от руки бедолага. Потом <реш> что для малоимущих нищеброды. <реш> <реш> я, я вот думаю, почему бедолага, почему не конченый нищеброд. В Липецкой области мужчина и медработница. Они, если честно, <реш> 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 не пад. Но в этом случае спарились подделали анализ крови на гепатит, чтобы их знакомый смог подписать контракт с Минобороны. А потом они украли у него 2 миллиона рублей выплат за участие в СВО. А схемы все новые и новые. <laughs> Нет, смысл в том, что чувак хотел попасть на СВО. але, на жаль, он был хворый гепатитом. Тож парочка підробила його документи, а також оформила довіреність. Ну, понятно, на гепатит. <гум> Ні, на бабки. <гум> От. Так що людина з гепатитом поїхала на СВО, а, з а вони почали знімати його бабки. І тут я не знаю, сумувати чи тішитись цій новині. Бо, напевно, ж цей учасник СВО із Ліпецької області з гепатитом, він же ж попав в підрозділення. Близкий контакт с заточением. Конечно. Начал жить с людьми. Кашлять. Питаться. Ну, там не так работает. Возможно, будет ранен. Ну. Возможно, его будут пытаться спасти. И? И вступят в контакт с... И маленькой инфекция. Вот так... Гости новосибирской пив... Ж... пивнушки сделали селфи на фоне мужика с пробитой головой. А что нам нужно делать в Новосибирске? Смотрите, можно пойти к памятнику Пушкина и сделать фотографию с мужиком с пробитой головой. У нас там по выходным молодожены не фотографируются. Нет, просто э, в чем смысл новости? Пострадавший истекал кровью на полу после удара бутылкой. Почему, когда я читаю синовы. Солнце, что стоит. Не, я ведь человек с дроздовым. Пострадавший истекал кровью на полу после удара. Бутылку. Давайте не будем умешать. Второй. Так решили участники этой новости. Второй участник потасовки сбежал. Двое отдыхающих за соседним столиком помогать никому не спешили. Ну, а зачем спешить? Десерт еще не принесли. Биза. бі <laughs> Но пам'ятні фотографії сделали. Ну, тобто, чувак лежав, да. стікав кров'ю, а вони. Не завалиє горизонт. <laughs> так. О! Григорьович. Григорьович! Начинувна... любимчик. Звучить так. Ми з говна делаем чудо! <laughs> І тут складно не погодитись. Шановни, белорусы, вы из говна делаете президента уже 20-30-й рик, 20... рик по-моему. Президент Беларуси Александр Лукашенко при посещении дерево-перерабатывающего комплекса. А не, не пробовали с дерева что-то Ну, что ты доебался? Ну, роблят. Ну, с дерева что роблять? Его надо перерабатывать при этом. Перерабатывать. На говно так мы из говна делаем чудо а в воронеже почему, Ма, а, а, у меня? Манес, манес, а тем временем в воронеже студент убил соседа из-за грязных трусов на голове студенты давно конфликтовали и парень на фото систематично а фото на фото Систематично не убирался. Разбрасывал брудную... Бру, брудную... Брудную... Брудную, били, брудную белизну, блядь. Ось я и попался. Разбрасывал грязное белье и забывал еду по углам. Вот такие студенты, блядь. Все, общепита. После очередной ссоры его сосед не выдержал. І положив йому труси на себе. Свої. Е, і той, попередньо вдягнуті на сраку. І — І черкашом перерізав йому вену. — Схватив нож і перерізав йому горло. Тому, будь ласка, беріть труси. Ну, просто. То, то, то Навіть для... не тому, що вам щось загрожує, просто ну робіть це. Ну, опасно для життя. Так краще. Ні, просто так краще. Е... Ця новина називається зараз «Здоровані бики». А в Ростов... Хіба ревуть воли, Вони... якщо їм добре. В Ростовській області з биков надоїли 5,7 тонн молока. Оце я розумію масаж з окончанням. Дивіться, це ніякий не прикол. В Ростовській області з биков надоїли 5 кома и 7 тонн, ну короче 6 тонн молока. Я не буду читать там до слив, но нема смысла. Ну короче, <свят> предприемство сдало в мережу 6 тонн молока. А когда приехала проверка, на предприятии не было ни одной коровы, только 44 БК. 44 БК, как стакан бордового молока. <свят> Как стакан парного? Как стакан парного? Обычная школа в Ханты-Мансийске случайно попала в топ 50 крупнейших компаний России наравне с Газпромом и Роснефтью. А вот эта компания после типа фунта выручает или По бумагам она заработала 399 миллиардов рублей. А вони школа. В Вони, шку... вони бы чаше молоко просто. Чтобы дети... Пейте дети молоко, будете вы в шоке. Потом выяснилось, что в бухгалтерии все перепутали и поставили лишних нулей. И вы никогда не сдавайтесь. А школа была по 10 системе. Пощить нули, я не знаю. Малюнки, малюйте. Ні, так прикинь, так, там вона попала десь в Європу, і Ну, і санкції після школи. <рес> директор тепер не візник. Не, ну навпаки, всі тепер хочуть працювати з обічної хантимансійської <рес> школою. школою. Маск такий. Where is Hunti Я звільнився ради вас. <рес> тепер я буду завуч. <рес> Ти що? 399 мільярдів рублей, блін, Я, <рес> на, я на, хочу к... бути вашим інвестором. На котлетках з макарошками. Поэтому всегда идите до своей мети, никогда не сдавайтесь. И вы будете, как обычная, контенденсийская Школа, будьте здорові, підписуйтесь на канал, клампоту офіційне ставте вподобайки, пишіть коментарі е, малюйте малюнки, дивуйтесь, будьте здорові, пийте кефір нормальний. Е, з молоком обережніше перевіряйте виробника, ставайте нашими спонсорами. Тут буде посилання. Натиснете, перейдете на патреон і зможете нам допомогти. Це важливо, будь ласка, зробіть це. Наше дуже багато новин. А в биків ще дуже багато молока. Скоро літо, воно вже настало, збільшиться кількість водойм. Тридцяті корови, тридцять, тридцять, свіжа, тридцять три корови, стих родився новий. а мы пойдем по дрочи, мол, У крепкая рука.